От крошечных бабочек-монархов, которые пролетают 5000 километров, до могучих горбатых китов, бороздящих океаны, миграции животных – это нечто невероятное. Представьте себе, полярная крачка летит из Арктики в Антарктику и обратно, преодолевая колоссальные 70 тысяч километров ежегодно. Это как 2 раза облететь вокруг Земли. Северные олени, как наши северные кочевники, тоже проходят до 5000 километров в поисках пищи и лучшего климата. Эти эпические путешествия диктуются инстинктом выживания, обеспечивая продолжение их рода. В следующий раз, когда увидите перелетное животное, вспомните о невероятном путешествии, которое оно совершило.